Привет всем, мы записываем летнее видео. И с вами Макс и Артём. Я Артём. И как ваши ощущения в 11:30 вечера? Вот у нас тут домик. Там крышу мы сделаем. Так, видео на память, чтобы зимой посмотреть. Тут у нас травка сохнет. Чаек пить. И вот ракета у нас. Да, это тупо ракета у нас. Она вон как горит. Классно. Уголь пока делаем. Сейчас пока снега нет, надо успевать. Хотя бы какие-то деньги заработаем. И на эти деньги купим все для домика. Ну, может, что-то еще. Чем мы поняли? Я бы тут, конечно, на ночь остался, если бы можно было. Следить тут за углями. А Артем бы что-то там делал. А я бы тупо всю ночь уголь делал. И было бы у нас все найс. Вот тут обдув. Такой продув, туда ветер дует, воздух, свежий кислород. И вот она так хорошо продувается, даже дуть не надо. Но это когда дрова только сухие. Вот. Она уже там снизу вся накалилась, то есть обваливаться она, по идее, не должна. Если, конечно, ногой не пнуть. А так она там очень даже прогрелась. И, короче, вот рассказываю процесс угля, там, как его делать. Просто закидываете в яму, копаете его, тут обдув делаете. Немножко его, получается, уголь делаете как уголь, но просто жгете как костер. Только не из-за самого угля, а чтобы так обуглилось только. И слегка. А потом накрываете. Я накрываю вот железной такой штукой. Ну, ее плохо видно, но вот сейчас покажу. Вот. Вот сюда накрываю прям. А тут этими досочками маленькими. Вот. И все, вот весь процесс. Потом мы с Тёмой в мешке это все зафасуем. И все будет найс. Ветер как раз вот оттуда дует прямо в турбонаддув. И поэтому у нас сегодня так хорошо идет. Тут лопата у нас специальная тут для этого места. Что еще вам показать? Ну тут много всяких мест, короче, еще у нас есть. Ну все мы точно показывать. Да. Все мы точно показывать места не будем. Вот тут лестница, но это большая. Тут Артём приспособу придумал такое нехитрое. Для бутылочек, то есть воду там набирать, допустим. Да, что-то натекет, слушай, даже это, да? От такой жары. Хоть смолу собирать, да? Ой, что упал. Это так, чтобы они висели просто? Угу. Типа вот для этих 5-литровок тут воду набрал, такое и все. Вот, смотри. Мультитул лесной. Вот так вот у нас все происходит. А, да, способ. Чем? Ну его, наверное, не видно сейчас уже. Там ракета летит куда-то далеко. И вот костерок, от него очень жесткий жар. Ну, сейчас 20-ка где-то на улице. Ладно, мы будем прощаться. Ну, с вами, как обычно. Артём. На одной волне. Походной. Ну, собственно, будет еще много видео, чтобы, ну, просто посмотреть зимой, как бы. Ну, вот и все, собственно. Заканчиваем мы на такой вот нотке. Кочерга, кстати. Самодельно.